Кроме пограничников, обязательно нужно усилить границу войсковыми формированиями. Не АТО, а это должны быть войсковые материализированные группы, оснащенные современным оборудованием и могли быстро реагировать. Вот авиации, вертолеты, бронемашины и другое. Вот если бы с первых дней мы поставили такие блокпосты на вероятном движении противника, и были, была авиация, вертолеты, моторизированные э бригады, то они бы не позволили 40 КАМАЗов с боевиками прорваться. Э не было бы окружений погранотрядов, потому что они сразу бы отбивали. Я все это говорил не для того, сказать кто-то плохой. Для того, чтобы что-то делалось. Понимаете? Я, конечно же, конечно, далек от мысли, что ничего не делается. Делается, но очень и очень недостаточно. Собака лает, караван идет. Караваны боевиков проходят сюда-туда. Если вы будете фиксировать правонарушение, фиксируйте. Но что от этого? Когда горит дом, то клубу э, не поливают. Пора об этом задуматься. Теперь я скажу Хотел бы сказать о некоторых, ну, видении некоторых проблем на границе. Смотрите, у нас есть погранслужба, и основная концепция была нашей границы. Большая часть нашей границы – это дружественная нам территория. Поэтому пора менять концепцию и закон о возгранице. Безусловно, и не... не, не ну, и быстро... Теперь вы говорите, что вот да, недостаточно там э, техники, различных приборов. Хорошо. Известно, что Крым захватили и, и референдум состоялся 16-го. Будем считать, с 1 апреля э, все говорили, что Путин не остановится и дальше будет идти на Украину. Что конкретно вы сделали в этом направлении? Сколько и чего вы перебросили? Я не требую цифр, мне не нужно. Но все, что вы сделали, это было крайне мало, потому что результат налицо.